Малыш нашел себе друзей. Ой, поймала? Приехали на конюшню. Идем. Пойдем к Софье. Софья. Стой, стой, Теша. Стой, там лошадки. Софа уже одела амуницию. Сейчас будет кататься. Новый Софин друг. А Стешу только айда следить за ней. Пекута, там лошадки. Вон, видишь, там лошадки стоят? Да. Вон там и гугошки. Вон. Ушел. Катя. Катя? Да? Пойдем. Дай руку. Руку дай. Иди сюда. Стеж. Давай руку мне. Идем. Пойдем. Идем. Вон, смотри. Где Катя? Покажи мне Катю. Ну, пойдем, покажи мне Катю. О, какое маленькое Гуго, да? Маленькая ляля Гуго. Вот такую лялю Гуго. Иди сюда. Идем. Смотри, Гуго. Гуго маленькая. Гуго. Гуго. Кусачий? Ты рожица кусаешься, что ли? Кусается. Ванюсь, кусается. Вредина. Вредина. Маленькая вредина. Характер такой нордический, скверный. Ну ладно тебе, ну чё ты ругаешься? Ну чё ты? Ладно тебе. Ну ладно кусаться. Кусается. Ушли за Умкой. Иди сюда, Маню. Ума. Иди сюда, Стеш. Стеша. Стеше надо куда-то идти. Стеше надо идти. Катя. Коленочки, прижмите седлу. Не должны колени растопыриваться. Подожди. Какие? Это не Катя. Останови ее. Не так резко. Катя. Это ты как на ручник ставишь. Решила остановить? Раз, два, три. Они там фу сразу. Она же не автомат, чтобы резко встать. Еще 3 минуты. Еще кружок шагни, начинай. Еще круг и начинай. Давай. Аккуратно, там у нее с ушком, она ушко не собиралась. У нее кровь небольшая. А это собаки были отловлены, они стали сюда побежали. Как-то и остались здесь. Да. Их чипировали все. А этого не чипировали, потому что этого нашли, это наш. Налево, налево. Зачем ты его правым поводом тянешь? Нет, вот сейчас развернем. Так, как звать девочку? София. София, что ты ее закружила? Зачем ты ее в эту сторону тянешь? Вот, налево поворачивай. Выпрямляй уже повод, выпрямляй. Вот, прямо здесь. Надо его устарать. Ногами надо, не поводом двигаться, ногами двигаться сюда. Ногами двигаться. Поводом показала, куда идти, ногами двинула и поводом.
здесь вывернешь. Стой. Чтобы остановить, надо повод перехватить вот сюда покороче, а потом уже руки сгибать и немножечко назад заводить. Смотри, как ты сидишь. Пяткой, она у тебя растет. Пятками вот так сидеть нельзя. Ты должна сидеть вот. Коленки, видишь как? Вперед смотрит коленки. Не наружу, вот так. У тебя футбольный мяч может быть. Вот так сюда. Сильно не надо сжимать, надо просто колен вперед повернуть и упереть в подушечку. Вот. А носочек сильно не разворачивать, просто вот естественно, как вот у тебя, как удобно, вот так. Уперлась вот сюда, все, вот. Не надо вот так выворачивать ступни. Видишь, не выворачивать, а колено сюда выворачивать. Колено вперед. Специально ступни не выворачивать. Просто она естественно так сделала. Вот. Выворачивать вот этим местом не надо. Это место у тебя не касается лошади. Вот здесь прижимаешь ногу, вот здесь только, а коленочка вперед направлена. Вот этим местом. Все, вот так. Пятка лошади не касается. Надо толкнуть лошадь вперед. Раз, раз, толкнула. И опять ногу убрала от бока. Пяточку вниз. Знаешь, как делать перемену направления через середину? Ну почему зеваешь? Налево поворачивай. Налево. Кстати, правый повод отпусти, левый повод. Что ты делаешь? Налево поворачивай, налево. Ну что ты вот так говоришь? Налево подними. Этот повод отпускаешь, этот тянешь. Левый повод. Левый повод. Где у тебя левая рука? Левый повод. Зачем ты правым поводом тянешь? Куда ты ездил? Левый, правый, понимаешь? Надо и прям поводочку вот так поправили и все. Прям голову сделала и двинулась вперед. Не тяни повод, подай повод, подойдет прям. Начинает куда-то. Девчонки, принесите корду и шамбарьер. Зачем ты вперед положишь? Прямо сиди, левый, левый, нога. Останови, налево, поднимай. Сядь прямо, пятки с боков бери. Пяточки вниз, смотрим. Колено вперед. Вперед не наклоняйся, останови. Останови. Скажите, правильно, не вот так, не себя к лошади подтягивай, а лошадь к себе подтягивай. Вот. А ты себя к лошади подтягивай. Назад корпус, когда становится. Почему ты вот так сидишь? Прямо, останови просто прямо. Прямо, все. Сиди ровно, не надо наклоняться вперед, когда становится. Вот когда как тебе будешь корпус, покороче нагоняешь. Так, покороче прямо. Держи голову, туда всегда прямо была. Но когда тебе надо остановить, ты набираешь и корпус назад. Вот так, понимаешь? Вот так остановишь. Остановился, все, спасибо. Надо стоять опять. Раз, раз, прямо так. Остановил. Остановился, раз, и расслабился. Вперед не наклоняйся. Она тебя выдернет из седла, если ты будешь сидеть. Все прямо. Вот, ослабила, потом двинулась вперед. Направляй, направляй. Левой рукой. Правую руку ослабь, все время тянешь правый повод. Правую руку чуть вперед. Пусть правый повод чуть-чуть провисает. Когда надо повернуть, чуть наберешь и опять ослабишь, когда она повернет. Может спокойно, не напрягать, свободно, вся зажалась, спокойнилась. Не бойся, она спокойно может, она ничего тебе не сделает. Останови. Как я говорил, корпус назад и сильнее ногами. Что еще? Вспомни, говорил про пятки. Пятки не касаются. Вот, да, молодец.
попозже, а то она куда-то чуть-чуть прижимает. Влада, повод только не урони, а то наступит, порвет последнюю уздечку. Повод покороче возьми. Вот там где-то, да. Животом нельзя прикрепляешь кулаки, когда ты останавливаешься. Все, поехали рысью. Когда лошадь выше поднимаешь, самой подпрыгивать не надо. Только ногами. Смотри, ты ее двигаешь, а сама повод дергаешь на себя. Что лошадь должна понимать? Поводом ты ее смыгаешь, останавливаешь, а ногами пинаешь. И вперед, и стой, и вперед, и стой. Как она должна понимать тебя? Руки на гриву, повод. Не трогай, а ногами двигаешь. Руки на гриву. Зачем ты ее дернула? Она побежала рысью, а ты ее дернула. Остановила. Руки на гриву руки. Возьми кусочек гривы вместе с поводом, чтобы у тебя рука не поднималась и повод не дергала. Это очень неприятно, даже больно. Следи за руками. Вот руки все время вот здесь. Когда двигаешь, не надо корпусом и руками помогать. Смотри на меня. Сидишь, вот только шерпи, вот только шерпи. Вот, руки на месте. А ты делаешь вот так вот. Вперед. Папе скажи, это Ума. Ума. Ума, пап. Ого-го! Слушай, ого-го! А меня! Бибики. Пойдем, пойдем, говорит. Пойдем, пойдем. Пап, идем. Маш, надо было круг пошагать. Надо было круг пошагать. Ну ладно, дети живые. Когда встаешь, пяточку у тебя вниз проваливается, и колено сжимается всего. Высоко не вставай, старайся пониже.
этой Шенкеля вот так. Внутренней части. Ольга. Мягко ложь в сторону. На коленочку перекатываешься, когда встаешь из седла. Перекатывайся, вставай на коленочку. Вот, сейчас. Знаешь, на пяточку опираешься и встаешь от колена. Левую руку не надо на себя тянуть. Держи кулачки рядом. Пол подбери одинаковой длины, чтобы был. Не спускай. А то ложь побежит, и остановить сразу не сможешь. Нет, она уже перешла в шаг. Сразу повод отдала, сразу. Она уже перешла, а ты продолжаешь тянуть, останавливать. Задача всадника, ты должна чувствовать лошадь. И сразу ее отпускать, когда она сделала, что тебе надо. Вот довернула, вот так было, пошла на то, все, ты сразу выпустила повод. Уже не тянешь на тебя. Перешла в шаг, сразу повод отдаешь. На сантиметр, на 2, но руку отдаешь вперед. Шагай! Шагай 2, может, наверное, она же устала. Ну, давай 1. Ты тогда голов первая? Нет, я на шаг. Идем. Умка ушла, да? Умка. Мама! Ума. Мама! Как деньги. Не надо напрягать. Опять же колени расползлись в стороны. Чуть ногу в колени согнули, опять же. Вот ты должна вот так встать. И дома вот такую упражнение поделай. Села и вот так вот поприседай на пяточку. Опять руки задрались. Видишь, как высоко? Около попы. Шагай. Также уголки обходи, конусы. Видишь, какие? У них услуги есть. И прогулки в полях. Можно арендовать лошадь на 2, на 3 дня. Представляешь? Нашел Катю и Гугу. Не может определиться, это Катя или Гугу. Маленькая пони, пятнистая, похожа на Катю и похожа на Игугу. Иди сюда, Манюсь. Давай. Манюсь вообще. Как столько Гугу. Смотри, еще одно упражнение. Это где была перемена через середину. Сейчас направление по диагонали.
Да, продает. Ну, давай, мне направление по диагонали. Заводишь марш, вот эти вот марш, здесь ты поворачиваешь, но не в самый угол, а немножечко, вот, метров 6, не доезжая. Иди сама до стеночки, и потом уголок объезжаешь. Двигай ногами, ногами, ногами вперед. Только начинает ножки вихляться, сразу вперед ногами выдвигай. Твоя задача сохранить ей прямую шею и выдвинуть ее вперед. Поводом тянуть не надо никуда. Просто двинуть вперед. Хорошо. И с того угла еще одну диагональ. Сама прямо сиди. Сильно шею сейчас согнула лошади. Первый раз лучше было. Весла ногами, чтобы она ровнее шла, надо постоянно, чтобы она шла активно. Руку за гриву не переводи, а то у тебя плечо. Короче, повод шею, на повод короче взять. И время, повод короче, рука около шеи. Хорошо. И выпрямляй сразу. Попробуй сама по периметру весь уехать. Управляй так, чтобы руки каждый на своей стороне была. Повод короткий. Любое ее движение сразу высылай вперед активнее ногами. Когда высылаешь вперед, повод не тянешь на себя. Чтобы она пошла вниз, надо ей повод чуть-чуть освободить. Что еще раз? Он кого сейчас увез? Брусника кормили. Венера, смотрите, а это та конюшня, которая ему в раз едет, когда начинается наезд, да? Да, послушай. Да. Она, да? Да. Пристав. То есть как, программа обучения будет что? Сначала учишься на шагу сидеть, потом на рыси, потом управлять, и потом уже там галоп. То есть галоп это как бы завершающий финал, обычно он идет после там, как конечно, по программе по учебной, где-то несколько месяцев обучения. Это вот, ну как показать, что нет, мы прыгать умеем. А оказывается, вот, ну, того же ожидать, что другого я не могу. Стеша, не уходи, иди сюда, Стеш. Стеша. Стеша, идем сюда. Идем, смотри, сколько их гошек ходит. Сколько на вас? Не надо наперед наклоняться. Левый, опять правый, левый, налево, вот так. И ногами ее пинай. Не просто головой выкручивай, ногами пинай, налево. Перебори ее, Вот. Вот сейчас ты первый раз сделала правильно. Пускай грубо, но в этом случае так и надо было. У нас получается выходные. Потом работа. Ну, опять же скажу как, по выходным это вообще ни о чем. Если как бы, ну просто научиться ездить можно, конечно, кататься можно, но есть какие-то как бы посылки там, спорт какой-то там. Нет, спорт, наоборот, для удовольствия. Ну и учиться выходить. Ездить. Это как, знаете, как в этом, летные часы набирать надо. Чем больше, тем быстрее и лучше. А так у меня одна женщина занималась, вот она за 4 года начала голову учиться. Каждый раз один день мы вспоминаем, как бы заново учимся ездить, второй день что-то чуть-чуть получается, вот полчаса забывать через неделю и опять заново. А то правда, взяла работу на нос, работы стала. По выходным только почта приезжала, а так сейчас мы свободны, стала. У меня тоже нормально. У тебя прям тоже хорошо очень. Я видела, да, молодец. Значит, надо было башкирить делать. Коль, посмотри, видишь? Договариваются друг с другом.
сказали, даже если что-то ошибается, лошадь делает. А эта лошадь, она такая, не имеешь надо. Чувствует сразу. А вот так вот не слушайте, раз она ее так погладит, когда она справится. Вот представьте сразу, переклад, как левый, и ногами вперед. Вот, видишь, уже получается. Ну, если она сразу так сделала, а сейчас все равно она что будет пробовать. Даже сейчас она справилась, но все равно она, потому что 3-4 раза она как бы победила, она будет все равно, что задача очень Теша, иди сюда. Опять коленочки у нас наружу вылезли. Внутрь колена. Прямо колени смотрят прямо. Руки опять ниже. На гриву ниже. Вот. И не зажимай руки. Вот смотри, лошадь идет. Немножечко рукой чуть-чуть сопровождай повод. Не держи кулаки на одном месте. Вот она головой махает, и ты немножечко руку ей подавай вперед. На шагой надо сопровождать, а то видишь, она начинает повод. Ого-го. Друзья. Ого-го. Ого-го. Друзья. Это там просто часто. Ого-го. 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 На. Да, левый, так, левый ногами. Так, вперед не наклоняйся. Потому что когда вперед наклоняешься, она хуже вперед в бок валится. Ого-го. Ну как на остановку. Когда остановку делаешь, корпус чуть назад. И вперед высылаешь ее ногами. Ого-го. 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 Ого-го.